Итак, здравствуйте. Тут еще дым. И были провинциальные новости на канале. И всем пока. Вырубай. Сейчас. Ну уже потухло. Ну мне пофигу. Потухло. А, ща перну как. О, ветер, я хочу, чтоб торнадо. Торнадо у тебя тут не получится. Ну, а походу сейчас снова опять загорит свать. Угу. Ты хочешь купаться? Ты будешь артист снимать. Ну, блин, опять этот дым. Ну, хочешь, тогда стену призови. Ну, не там, вот. Хоть очки хоть тебя платят. Вадь, ты что, совсем? Ну, не знаю. Тут только вот этот кипятком. Ну, да, кипяток. Она не тупая. Сейчас, ага. Ну, видишь? Хоть она отлично будет. Ну, там не будет. Угу. Слегка горячий будет. Не совсем будет. Вадя, давай туда что-нибудь. О, тащи сено, пока огонек горит. Быстрей, Вадя. Что? Сено тащи, быстрей. Ну, Да, бля, куда ты кидаешь? Туда надо кидать. ну, пошли, все, хватит. Это были провинциальные новости. Всем пока. Ну, идем за нами. Теперь Давай. выключай. Угу. Это ебаный огонь. Пиздец.